Помолись за меня, матушка, я устал. Не поднять руки. Нет часовни, нет ратуши в этой крепости у реки. Не в скиту, а в палатах каменных я не жду дорогих гостей, в голубом узнавая пламени отголоски дурных вестей. В декабре вечерами ранними, в полночь черную от пурги, не заходят ко мне странники, не спешат на постой враги, не попросят моей помощи, улыбаясь вдали друзья, и немногим меня помнящим, слишком многим обязан я. И растраченный напрочь силою, и затертую в лоск душой, и звездой, что плыла милую над планетой не чужой, золотая моя, чистая, должнику не с руки платить, помолись за меня истово, если можно еще простить.